Иду вдоль огорода. Посмотреть, что тут происходит. Вот тут у нас яр рядом с домом, по которому течет, господи, по которому течет вода весенняя, вода дождевая, когда сильный. Но он уже там высокий, там земли полно, и вода течет больше на ту сторону. Ну а с нашей стороны вот такая еще высота. Немножко мы здесь предохраняемся. Так, тут у меня следы. Кто-то куда-то приходил. Иду дальше. Идет снег. Птиц не слышно. Тишина. Периодически в наших вербах случается пожар. Травы же не скошенные стоят. Где-то кто-то там поджег мусор. И идет пожар. Вот один экземпляр остался после пожара. Была верба большая, обгорела, но это вот весной будет уже, наверное, 4 года с последнего пожара. Ну, где-то раз в 5 лет это у нас здесь происходит. Вот, выгорает. А потом за одно лето, за второе лето все зарастает. И опять мы кругом в зарослях. Но здесь единственное, когда дождливая осень, можно выйти за грибами. А 5-е осеннее здесь мы собираем периодически. Но это когда дождливая осень. Дерево было, но обгорело. Так, возвращаюсь по своим шагам обратно. Вон там вид с тыла, так сказать. Насчет тишины и чистого воздуха, это у нас здесь 100% тишина, и чистый воздух тоже обеспечен.